You're the tide inside my soul, a memory that makes me whole, a story that will not grow old, more precious than a fire's gold. You're the warmth within the blue, a feeling always fresh and new, the perfect coastal point of view, a part of... Ну все, наконец-таки я отработала. Видок у меня, конечно, не очень. Если я после 6 часов работы так выгляжу, представьте, что со мной после 13 происходит. Ну, в общем, пока у меня свободное время есть, решила проверить зрение и купить линзы. Ну, в общем, приехала я уже за Варей в садик. Купила драгоценность. Ну, наверное, для тех людей, которые носят линзы. Это жидкость для них. В подарок мне дали 2-недельные. В общем, сама консультация бесплатна, плюс линзы и бонусы 300. Я их списала. Получилось, что 192 рубля мне обошлась жидкость. Вот. Очень выгодно. Сегодня такая хорошая погода на улице. Кустики цветут. Удивительно, что дети на площадке не гуляют. Прям аж дышится легко. Ну, так что идем забирать Варвару. Забрала я нашего Варварика. Вот. Нам дали 2 грамоты, точнее 2 диплома. За то, что мы участвовали в конкурсе, посвященный Дню космонавтики и Пасхи. Мы поделки с ней делали. А вот. Теперь балуется идет. Я сейчас думаю сходить в магазин с одеждой. Хочу посмотреть себе босоножки какие-нибудь под платье, потому что в августе у нас намечается мероприятие важное. И вот хочется что-нибудь такое посмотреть. Платье будет длинное, поэтому я думаю, что-нибудь открытое хочется. Сколько раз я сказала хочется. Ну, в общем, посмотрели. Мне ничего не понравилось. Ну, либо понравилось, а на мою ногу не налазила. Я еще отекшая с работы. Иди сюда, Варя. В общем, буду искать что-то на Валберисе. Сейчас, кстати, идем именно туда. Там пришел сок, сладости к Вариному дню рождения. Так что еще сегодня будем упаковывать угощение. Ну вот, в общем, я уже готовлю ужин. Это у меня будут овощи с мясом. Короче, беспорядок тут у меня. Ну ладно. Ну, в общем, к линзам я уже привыкла. Это линзы 2-недельные от AcuView. Они супер тонкие. Я вообще их на глазах не ощущаю. Ну да, был изначально такой небольшой дискомфорт. Но сейчас уже хорошо. Короче, буду заказывать от AcuView. До этого у меня были от корейские. Забыла. Вот только что их называла и уже забыла. В общем, ладно. Были корейские. Мне они не подошли. Сейчас мы будем к Вариному дню рождения собирать угощения. Здесь у нас соки банановые. Здесь у нас... Как он называется? Baby Fox мармеладки. Пакетики вот такие у нас красивые. А вот. Что еще у нас будут? Чокупайки и конфетки. Точно. А вот тут у меня наклейки. В общем, когда будем все по пакетикам раскладывать, я все покажу. Итак, как будет выглядеть наше угощение? Ой, какие пакетики. Сок банановый.
Так. Укладываем. Потом вот такие наклейки. Сейчас покажу. Ты, получается, склеишь мордочку, как-то его украшаешь. А этот поросюшка тоже наклейка, его можно отклеить и потом куда-нибудь прилепить. Правда, я что-то не рассчитала. Он по размеру больше. Ну ладно, как-нибудь сейчас согну аккуратненько, чтобы не помялось. Вот, будет сок, конфетка Твикса, конфетка Milky Way, мармеладки Baby Fox и чокопайка. Я думаю, вполне такой приемлемый подарочек. Тем более барни эти уже всем надоели. Вот. Так что будем собирать. В общем, я упаковала. Это внутри выглядит вот так. В общем, вот так вот согнула аккуратненько, чтобы наклейки не повредились. Но пакетики должны застегиваться на зипку. Но у нас они не будут застегиваться, потому что тогда придется отдавать без наклеек. А я рассчитывала на наклейки. Так что будем отдавать так. В общем, вот такие вот угощения у нас получились. Ой, сделала 12 штук. Но у нас детей мало ходит. В принципе, я думаю, этого достаточно будет. Ой-ой-ой, попадало все. Пакетики мне нравятся, такие миленькие. Красота. Ну и ужин уже тоже готов. Тоже красота получилась. Чесночком, укропчиком так пахнет вкусно. Так что на этой ноте я буду заканчивать этот влог. Пусть он получился короткий. Но лучше что-то, чем ничего. Я уже просто очень сильно устала. Хочу просто полежать, чтобы меня не трогали. Тело болит. Голова болит. Все болит. Я и морально тоже устала. Не хочу больше работать.